за рулем. Но когда это было узнано, когда это всплыло, его, меня попросили, отказываться было просто неудобно. Ну что делать? Я люблю песни солнечного, идеального периода 30-х годов, когда песни писали профессиональные композиторы, стихи сочиняли профессиональные поэты, очень часто иммигранты из России, Украины и Белоруссии, такие ловкие еврейские ребята, у них очень остроумные получались тексты. И вот эта песня, которую я вам сейчас попытаюсь изобразить, она называется «Деньги или пенсы с небес», «Pennies from heaven». Смысл ее в том, что падающие сверху дождинки – это, в принципе, это деньги, которые можно потом, обменять на сверток солнечного света и цветов. И поэтому, когда вы услышите раскаты грома, не надо прятаться под дерево, потому что дождик этот идет для вас. А если у вас в руках зонтик, то надо его перевернуть вверх ногами, чтобы натекло побольше. Every time it rains, it rains. Так, гитара не моя. Pennies from heaven. Don't you know each cloud contains pennies from heaven? You'll find your fortunes falling all over the town. Be sure that your umbrella is upside down. Trade them for a package of sunshine and flowers. If you want the things you love, you must have showers. So when you hear thunder, don't run under a tree. There'll be pennies from heaven for you. I need you. Pennies from heaven for you.